истории междисциплинарно. Это очень интересно, я думаю, всем. Все смотрят с осторожностью всегда на кардиохирургов и гордостью. Но вот видно, что они все равно всегда в ногу. И даже зарубежные специалисты, я думаю, не всегда это понимают, и не всегда такие успехи имеют, как мы. Бор за одесситов, я сам одессит. Спасибо огромное. Большое. Вопросы? Я думаю, вопросов нет. Человек, который родился в Одессе и написал диссертацию, защитил клиническую профессию, он не просто человек увлеченный, он действительно одержимый этой сложной проблемой. И я думаю, вот этот полный зал, как раз наглядное подтверждение его энтузиазма и действительно желаю вам всего наилучшего. Спасибо. Уважаемые коллеги, коротко, максимально спокойно. Банкет готов, кушет готов. Несколько терпений, я сокращу максимально свой доклад, который могу 2-3 продолжать. Я думаю, он многим известен, многие знают мой доклад, но несколько модернизирован. Итак, сокращаем мультикролик, потом дальше пошли. Итак, известная неинвазивная вентиляция. Дальше. С 15-го слайда. Итак, диагностика лечения КАП и синдрома обструктивного апноэ, который является скрытой и коварной проблемой. Скрытой и коварной в любой профессии. Ролик показывать, демонстрировать пациента не буду, занимает сам ролик, если паузы по 40 секунд, понимаете, сейчас лекция продлится еще минут 15, плюс показать, насколько падает сатурация и возникает пауза по 9 секунд. Реаниматологам это известно, но никто не понимал почему. Кислород 50. Не буду показывать на ролике, если мы вам предоставим с этой лекции докладом, не хочу тратить ваше время. Надо понять, человек просто задыхается и возникает асистолический момент. Такая пациентка была у нас 190 пауз на холтеровском мониторинге, больше 10 секунд. 190 пауз. Патология страшная, предрасположенность, конечно же, сразу ставить, что кардиостимулятор, таких кардиостимуляторов мы сняли диагноз 30%, сняли диагноз необходимости постановки кардиостимулятора. К сожалению, пришло более 30% уже с кардиостимулятором, которым он не нужен. Оказалось, там просто тяжелая степень апноэ. Теперь стоят на него очереди кардиохирургов, как его снять. Олег Сергеевич приводил такой пример, как пациент ушел с кардиостимулятора и достаточно хорошо, успешно живет. Следующий слайд. Если можно перескочить. Культура сна. Уважаемые коллеги, давайте начнем с самих себя. Культура сна, искусство сна, философия сна. И понимать, что бархатная революция в Европе, к сожалению, чуть-чуть опережает нас. Но поверьте, техническими возможностями, опытом, приглашение специалистам, связи, обмен опытом уже есть. И мы должны сами в себе, во-первых, изменить понятие культуры сна. Во всему учили в жизни, вы очень многое знаете, но, коллеги, скажите мне, пожалуйста, кто спит 8 часов в сутки? Скажите мне, пожалуйста, кто ложится в 10 часов вечера спать? Раз, два. Итак, весь секрет заключается в следующем. 8 часов сна и желательно в 10 уже спать, в 6 подъем, и вы всю жизнь успеете. Секрет заключается коротко. Тяжелые, глубокие фазы сна появляются и самые драгоценные в первые 2 часа сна. С 10 часов вечера до 12 ночи. Самая большая высокая дозировка мелатонина. Второе название мелатонина – гормон счастья. Золотой гормон. Мы начинаем в это время тыкать телевизор, общаться, звонить, дежурить, пациентов звонят, как мы ему там заинтубировали, не заинтубировали, инвазивная вентиляция, неинвазивная. Мы не умеем отключаться, поэтому продолжительность жизни у врачей короткая. Давайте восстановим культуру сна у самих себя в первую очередь. Синдром рикошета. Наше изобретение, и доктор Фиц знает, мы это как минимум все применили сейчас. Попытаемся как-то это внедрить эту технологию или назвать по-другому. При наличии храпа и апноэ у одного члена семьи наблюдается ухудшение сна и здоровья и у второго члена семьи. Соответственно, феномен рикошета. При ликвидации храпа и апноэ одного члена семьи наблюдается восстановление сна и здоровья и у второго члена семьи. Подтолкнуло мне к этому решение нескольких пациентов, возмущение нескольких пациентов мужчин, которые за год похудели килограмм на 20, 30, 40 и приезжают на обследование через год и говорят: Юрий Нестрович, я-то сплю с маской, понятно, но объясните мне, правда, а что моя жена худеет?
она тоже начинает высыпаться. Синдром рикошета, феномен рикошета. Улучшается сон. Лечим одного, улучшается состояние обоих. Итак, есть такая классификация апноэ сна, уже не требует доказательств. Синдром обструктивного апноэ сна уже проводили, понятно, характеристики, статистику говорили. 400-500 остановок дыхания сна, дыхания во сне. Грубее, страшнее. 4-5 часов отсутствия дыхания. До 6 часов отсутствия дыхания из 8 часов сна. Вот поймите, все, суммарно. По 40 секунд паузы. Умножаем на 400 пауз за ночь. 4-5 часов человек не дышит. Вот поймите вот это вот здесь, чуть-чуть. Не дышит 4-5 часов. Задержите дыхание на 40 секунд. 30 раз в час. Все, вот это поймите. Рекомендации. Слава Богу, прорыв украинской сомнологии уже состоялся. Уже просто почитайте. Там все рекомендовано черным по белому. Действительно, за руль пускать нельзя летчиков, космонавтов, этих самых пилотов, диспетчерскую группу. Обращаю внимание, необходимо расспросить родственников. Пациенты все себя не знают, не наблюдают ночью. Они не знают, что у них есть проблема. Поэтому спросите, пожалуйста, родственников, друзей на охоте, в поезде. Были такие проблемы? Да, есть. Все, ставим диагноз, пошли на обследование. Золотой стандарт полисомнограф, единственный золотой стандарт, который может объективно подтвердить положение и, кстати, качественно подобрать СИПАП-терапию. Скрининговые дослідження, те приборчики, которые расширят ваше сознание, понимание, но одевать СИПАПы на них пока невозможно. Это скрининг доказательности пациенту. Я рекомендую еще расширить, и мы совместно с компанией Вайман будем эту тему обсуждать, просто видеокамеру ночную на фоне скринингового приборчика. И никаких сомнений тогда на утро пациент видит себя сам. Вы пишете на диктофон, не верит. Ему нужно показать видео, как он мучится, как он погибает. Почему я уважаю полисомнограф? На утро у пациента вопросов нет. Хочу маску, не хочу маску. Он в шоке, когда он смотрит, и пациент один громогласно произнес такую фразу сакраментальную. Юрий, я не знаю, как будет выглядеть конец света у кого-либо. Свой конец света я сейчас увидел. Слип-апноэ, фактор риска, это европейский аритмолог, главный аритмолог Европы, произнес, что в 2008 году слип-апноэ это фактор риска по мерцательной аритмии. На самом деле, на сегодняшний день оно находится на первом месте. Запомните, уважаемые коллеги, норма кислорода в крови 96-98. Не хочу проводить сейчас опрос, критический уровень в реанимации 80, 85, 70, начинается интубация. Но вы видели такую цифру 50-40, вы говорили цифру 50, я видел минус 80%. Просто после 20 уже датчик брешет. Я видел 16. Поймите вот это состояние. Длительно часами, сутками. Клинические портреты жалобы пациентов. Не хочу говорить. Почитайте на сайте, на диске будет записано. Всех это касается. Побеги в туалет ночью по 10-12 раз. Обращение к невропатологам, нарастающая психоэнцефалопатия, старческий маразм, импотенция, набор веса. Обращаю внимание, 25 лет назад вас учили, что такое синдром апноэ. Это пикерский синдром, это большие, толстые, бесперспективные пациенты, быстро погибают. Где лечения нет, диагностики нет, погибают быстро. На самом деле, 50 на 50 практически, маленькие, худые тоже имеют апноэ, в том числе центральное апноэ. Поэтому, посмотрите, пациенты мучаются, ходят, ездят, вот такие тома обследований. В конечном итоге оказываются первостепенным синдром апноэ. Во всех рекомендациях эндокринологов, пульмонологов, сексопатологов, кардиохирургов, в Европе это в первую очередь исключить синдром апноэ, а потом все остальное заниматься. Всем остальными проблемами. Депрессия, апатия, раздражение, конечно же, распадаются семьи. Это очень сильный социальный фактор синдрома апноэ. Остановки дыхания во сне. Основной симптом. Часто избыточная сонливость, понятно, снижение потенции. Холтерские мониторирование. Кто занимается? Поднимите руку, пожалуйста. Раз, два, три, маловато, но вы всем коллегам потом сообщайте. Ночью у него какие-то проблемы. Брадикардия, тахикардия, приступ предстательной детьми. О, хорошо, будем сейчас лечить. Но на самом деле обратите внимание, что нужно таких пациентов сразу же направлять на, согласно украинских рекомендаций, на полисомнографию. Приступ мерцательной аритмии в ночной период. Вечером, ночью начинается, утром заканчивается. Ну, сделайте вывод сразу, там синдром апноэ. Бегом на обследование. И безмедикаментозно можно снять этот риск. Апноэ. Вот так выглядит полисомнограмма. Красочное нарушение, катастрофическое. На кардиограмме кислород 85-88 зашкаливает на фоне СИПАП-терапии. Буквально 15 минут нормализация кислорода 95-96. Это восстановление ритма безмедикаментозно. И на утро он идет на обследование, вроде бы нормальный ритм. Просто ликвидировано апноэ.
Полисомнограмма пациент 50, там где на видеоролике я его не показывал, после времени уже, на фоне уровня кислорода, пардон, на фоне уровня кислорода 50 возникает вот такая картина. Страшно смотреть этот эпизод, не знаешь, куда бежать. Но мы готовы к этому. Заканчиваем эксперимент, больше доказывать ничего не нужно. А каких пауз бывает? Ну, я же вам говорил, 190, 170, 50 пауз за ночь. Вот на фоне восстановления обычный кислород 97-98%, нормальный ровный ритм. Пациент первое утром живой, кардиостимулятор ему не нужен, не сушит, выспанный, бодрый и может садиться за руль. Консультация, к сожалению, кардиохирурга в данном случае отменена. То есть диагноз постановки кардиостимулятора не нужен. Уважаемые коллеги, кардиохирурги, не надо ссориться, работы всем хватит. Но есть загадки, которые вы не можете решить самостоятельно. Конкретно холтерское мониторирование при синдроме апноэ. Видите, как выглядит холтер. Страшно это смотреть, только непонятно. Синдром апноэ. Итак, сопутствующая патология. Рефрактерное течение, артериальная гипотензия. Понятно, артериальная гипотензия, сердечная недостаточность, нарушение ритма, постоянная фибрилляция предсердий, легочная гипертензия, морбидное ожирение у женщин и мужчин, 90-50% соответственно, метаболический синдром, сахарный диабет, 15%. Иногда до 80% некоторые источники говорят связь сахарного диабета и синдрома апноэ. Каждый второй пациент с синдромом апноэ без СИПАП-терапии в течение 8 лет погибает. Ну и второе исследование, которое подтвердило, на фоне СИПАП-терапии в течение 8 лет ни один пациент не погиб. Делайте выводы сами. 2 независимых доклада. Сложно говорить про апноэ, односторонне, однобоко. Но тема касается всех. Все мы мужчины, все мы женщины. Сексопатологи, урологи. Боремся с ними, и они нас начали понимать, уже слышать. 63% пациентов с обструктивным апноэ имеется эректильная дисфункция. Также плохое качество сна может стать фактором риска развития таких урологических проблем, как недержание мочи, синдрома нижних мочевых путей и никтурии у мужчин и женщин. Мы скептически на это смотрим, как кардиологи, но есть люди, и анестезиологи, и гематологи, побеги в туалет 3-5 я видел 12 раз за ночь. И мужчины, и женщины. Заблуждение, аденома, простатит, мужчины пошли на обследование. Нет, у женщин то же самое. А недержание мочи у женщин, а недержание у мужчин ночью. Никто об этом вообще не признается вам никогда в жизни. Только опросите родственников, такие случаи бывают, да, синдром апноэ. А НРС в 6 лет, когда мальчика психоневрологи уже начинают лечить очень серьезными дозировками. А когда эпилепсия начинает в 3 годика, девочка, днем нормальный ребенок, ночью начинает эпилепсия. И начинает бомбить ее, понимаете уже, насколько это серьезно. А там всего лишь навсего аденоиды, гланды, апноэ. И ребенок в качестве самозащиты включает эпилепсию. Ликвидировали апноэ, эпилепсия ушла. Впервые ребенок не уписался ночью, мама на утро плачет. Впервые за 6 лет ребенок не уписался. Педиатры об этом знают, начинают с ними тоже сотрудничать на эту тему. Бегают в туалет для компенсации артериального давления. Ночью, кто одевает суточные мониторы давления, поймет. Давление 200, 220, 270 ночью в момент приступа апноэ. Надо скомпенсировать, выгнать лишнюю жидкость. Вот отсюда побег в туалет. Как только одеваем СИПАП на следующую ночь, ни разу побега в туалет нет. Услышьте и поверьте. Годами, там есть клинический пример, не буду сейчас уже тратить ваше время. Человек с 5-7 лет лечится у урологов, сексопатологов, токсический гепатит под влиянием всех медикаментов. А там всего лишь навсего синдром апноэ. С первой же ночи СИПАП-терапии он ушел от побега в туалет. 5, 7, 10 лет. Токсический гепатит. Зачем? А там ничего нет. А у женщин почему? Какой там простатит искать, аденом? Услышьте. Никтория, пробуждение от произвольного моческания 2 или более раз за ночь. 10-12 раз. Понимаете, какая проблема для всех членов семьи, когда этот ходит в туалет, бегает с утра всю ночь. Пример не буду уже дальше приводить, нет времени. Полисомнография подтвердила этого пациента тяжелой степени апноэ. Диагноз синдром апноэ, поэтому начали СИПАП-терапию. Учащенное ночное мочеиспускание прекратилось сразу же с использованием СИПАПа. В первую же ночь, тут же. Никтурия является частным симптомом синдрома обструктивного апноэ сна. Необходимо включать СОАС, дифференциальный диагноз никтурии. Эффективное лечение СОАС приводит к быстрому и полному устранению никтурии. Однозначно просьба. Вы же кардиологи спрашиваете, бегаете ночью в туалет? Да. Обратите на это внимание.
На фоне апноэ сна 63% мужчин являются эректильной дисфункцией. Трагедия для наших пациентов, трагедия. Он говорит: Юрий, мне не важно давление, ритм, кардиостимулятор. У меня это будет или не будет. По 6-8 лет. Паузы. Меньше 2,5 недель. Безмедикаментозно. При выработке под влиянием мелатонина собственного тестостерона. Пациент в шоке, звонит в 6 часов утра. Юрий Нестерович, так перед смертью должно быть или как? Поперло. Катастрофа, вы понимаете? Вы не спрашиваете так. Они мучаются, страдают. Просьба обратить на это внимание. 80% у мужчин наблюдается нормализация эректильной функции. Без искусственного тестостерона, который запрещен при синдроме обструктивного апноэ сна. Нельзя колоть тестостерон, если там синдром апноэ. Они просто быстрее погибают. Распространенность синдрома понятна. При диабете 86% пациентов с сахарным диабетом имеют ненормальное дыхание во сне. Более 50% имеют индекс апноэ, более 15 в час. Эндокринная патология. Там, где кардиологи, функционалисты, понимаете, мы всегда это ищем. Акромегалия есть, поликистоз яичников, сахарный диабет, до 100% гипотиреоз и гипертиреоз. Просто поверьте. Как все происходит? Вначале он маленький, худенький, 22 года заканчивает институт. Нет работы по специальности. Нашел ночную работу, таксует, вешает бигборды. И в течение 7 лет, в возрасте 29 лет, он к нам попадает в таком состоянии. Всего лишь навсего хронический недосып. Его видят 5 лет, ведут эндокринологи киевские, не понимая, что и о чем. Хотя то же самое на конференциях в Европе это все пишется, диктуется. Состояние было настолько тяжелое, что мама сидела последние 5 лет, каждые 30 секунд будила. 20 секунд. Представляете состояние мамы? Все невесты отпали, уже семьи нет. Слава Богу, под влиянием СИПАП-терапии он похудел на 35 килограмм, ленивый чуть. Пациент дальше продолжает СИПАП-терапию. Потом пришел такой пациент с весом 187 килограмм. 187 килограмм. Жалоб у этого пациента нет. Меня прислала к вам жена. У меня все нормально. Заснул за рулем, разбил машину, сломал пальчик. Полная выраженная импотенция, давление 200, артериальная гипертензия, мерцательная аритмия, сонливость выражена. У него проблем нет, проблемы у жены. 187 килограмм. На утро, когда он увидел полисомнографию, он впервые понял этот ужас. Похудение за 1,5 года 60 килограмм. Не могу его выдернуть, не верит, не хочет, стесняется выходить на телевидение. Итак, пульсоксиметрия, простой элементарный приборчик. На приеме уже оденьте на пациента и посмотрите, какой пульс, уровень кислорода в крови. 83. Это он в сознании на приеме, но уже пошла сонливость. После 93 сонливость, засыпание за рулем. А что такое 83? Катастрофические пациенты ему отказали всех реанимации. Сказали: до свидания, мы за вас не возьмемся. К сожалению, мы начали с неинвазивной вентиляции. За год, за 9 месяцев 60 килограмм похудения. Просто лишь за счет нормализации сна и обмена веществ. За счет мелатонина. За 9 месяцев 60 килограмм. Вот так он выглядел. А так, например, такого мальчика, 2006 год, 110 килограмм, да, не маленький мальчик. Ночная работа с американцами в программист. 217 килограмм. Понимаете, катастрофа серьезная, депрессия. Невест нет, мама ветеринар выгоняет с него с монашками чертей по ночам. Папа хирург. Катастрофа. И через год на фоне СИПАП-терапии 70 килограмм веса. Барышня в 25 лет выглядит хуже, чем в 45. Гипотиреоз, узлы. Я впервые увидел, пока узлы уходят, рассасываются. Женщина, не используя никаких гормональных препаратов, только на фоне СИПАП-терапии, привела себя в порядок, 45 лет, она выглядит лучше, сексуальнее, активнее, с высоким либидо, нормальным, чем в 25 лет. Всего лишь похудела на 15 килограмм, но за счет мышечной массы она пошла в фитнес-зал. 3 раза в бассейн и 8 часов сна. Интересно? Интересно. Женщина год назад весила на 60 килограмм больше. За год, 64 килограмма, она оказалась у нас рекордсменкой. 64 килограмма за год. Более того, через год, когда она приехала в клинику, мы сняли с нее маску, но утром ушла без маски. То есть задача не одеть маску. У всех думается система.
посадительная система. Да, если центральное апноэ типа Ельцина пациенты, да, там, к сожалению, пенсионные, постинсультные пациенты постоянно по жизни. Но если есть просто обструктивное апноэ и лишний вес, ожирение, человек снял через год маску, да, на контроле возьмем ее через 2-3 месяца, но уже она пробовала и без нас пробовать. Но объективно полисомнограф подтвердил, ей СИПАП-терапия не нужна. Человек довольно счастливый. Вот ее фотография, минус 64 килограмма за 1 год. Крупная, плотная, это с паспорта, это по жизни. Тоже серия наших пациентов, которые стройнеют за год, за полтора, за 2. Потеря веса. То же самое, тяжелый пациент начинали с неинвазивной вентиляции, СИПАП им уже не помогали на фоне ожирения. Итак, минус, получается, 40-41 килограмм. Подсказка. Обратите внимание, когда вы видите на шее у наших пациентов папилломавирус под мышками, вы видите активизацию папилломавируса в паху, псориаз, не поддается лечению. Сразу же обратите внимание, иммунитет упавший у таких пациентов. Поймите, мы еще не говорим об онкологии. У кого есть такие наблюдения, онкологи, присоединяйтесь. Я думаю, там, где падает иммунитет, там есть апноэ тоже. Итак, пациенты интересны. Психоневрологический, психопат страшный. Ночью бьется головой об стенку. Посмотрите на лоб. Зашитый, перезашитый. Каждое утро кровавый. 6 женщин, жен убежали от него. Утром встает, не понимает, неадекватный, окровавленный. Ночью бьется головой об стенку с командой: не спать, не спать, не спать. Фермер. В 12 часов ложился, в 4 утра на поле. В 12 часов ложился, в 4 утра на поле. Работает дальше. Психопатия страшная. Ложная полицитемия, обращаю ваше внимание. Он не алкоголик, он не злоупотребляет, он вообще не пьет. Но ложную полицитемию диагноз выставил. На самом деле, на фоне СИПАП-терапии пришел в порядок через 9 месяцев. Совершенно другой человек, они совершенно другие люди уже через день, 2, 3. Нашел себе невесту, нормально живет, активизируется в бизнес. Делал ошибку. СИПАП спал 4 часа. Объяснили ему: 8 часов полноценного сна. Да, СИПАП вытягивал СИПАП, но все равно просьба не путать. Дальше, пациент из Луцка. Есть доктор Санова, который прислал такого пациента. Обратите внимание, сразу все понятно. Какие ноги страшные, какие отечные. Полный букет. Не буду сейчас рассказывать клинику. Но у него сегодня один нюанс. Он похудел на 45 килограмм и осталась кожная складка, фартук. Он сейчас занимается пластическими хирургами, и в ближайшее время вы увидите фотографии. Но полтаможни из Луцка уже приехали к нам под его влиянием. Все увидели, как человек возвращается в строй. Вы же видите такие ноги. Спросите, а как вы спите? А вот теперь интересный момент. Я вообще-то всегда с этого сейчас буду начинать. Коленки. Коленки наших пациентов. Пациента лечили 1, 2, 3, 10 лет, 8 лет. По гипертонии, по отекам. Что это? Никто никого не спросил никогда ни разу. Человек спит на коленках возле кровати. Человек ночью рачки ползает по кухне, по комнате. Вот так, коллеги, пропускаете. Вы еще щупаете, вы смотрите, вы видите. Спросите, что это. И сразу поймете, да я сплю на коленках. А я вообще не сплю по ночам. Шумит. Так, коллеги, не стесняйтесь спросить пациента, что это у вас. Вот так пациент еще не дождался обследования, консультации у врача, пристроился и начинает спать. Вот так они мучаются, страдают. Это поначалу. Отвисает челюсть, отвисает живот, вроде бы чуть легче дышать. Это кто нашел такой способ, а кто уже просто не нашел и не проснулся. Вот так цыганский барон по цыганской почте из Воронежской области приехал к нам, зашел в кабинет, и когда я его спросил, как вы спите, он встал на коленки и сказал: вот так вот, сфотографируйте и покажите пациентам и врачам. Вы первый, который спросили меня за всю мою жизнь, как я сплю. Более того, левая рука у него обожжена сигаретами. Он в этот момент на кухне так спит, на коленках курит, сигарета прижигает руку, рука обожжена, чтобы просыпаться, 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 не спать. Жена смеется, говорит: это все ерунда, мы линолеум в квартире уже 3 раза поменяли. Он спит, ползет и курит, спит, ползет и курит. Жить хочется на бессознательном уровне, даже не специально. Какие трагедии. И все вернулось через 9 месяцев. Отремонтировал КАМАЗ, начал работать, зарабатывать. Да, параллельно с СИПАП-терапией мы еще занимаемся подбором позы. Конечно, таких пациентов тяжелых до 90 градусов подъема, даже в кресле. Поэтому функциональные кровати для наших пациентов в магазинах, вы увидели сейчас кровати, появились такие. Не просто так. Это для наших пациентов. Там есть апноэ, обязательно высокое положение головного конца и под попой изгиб, чтобы они не сползали.
Современные возможности диагностики. Просьба: освойте сейчас, завтра, послезавтра. Приезжайте на рабочие места за наш счет, командировочный. День-два на рабочее место. Пока у нас, потом Россия, потом Германия. Конкурс объявили для того, чтобы выявить активных людей. Скрининг. Освойте его. Достаточно просто, легче, чем холтерский монитор. Скорая помощь. Кто работает? Ночные вызовы на гипертонический кризис, на мозговые нарушения. Когда? Ночью. Взяли, одели приборчик. И утром доказали, там есть апноэ. И подскажите человеку, подскажите, действительно сказали правильно, Юрий Николаевич, неважно, сколько это стоит, они находят все деньги. Мы даем прибор на 5-7 дней бесплатно, и человек никто не возвращает. У нас нет тестирующего прибора. Там приборы не возвращаются. Они понимают, что есть шанс жить. На утро кайф, на утро оргазм, на утро выспанность, не сушит во рту, не бегал в туалет, сел за руль и поехал, как если к нам ехал в 4 пересыпан по дороге, а как нас уехал без единого пересыпа. На утро результат. Почему люблю сомнологию? Результат на утро. Итак, скрининг достаточно легко и просто. Увидите, посмотрите. И рекомендую, пожалуйста, коллеги, вначале сами пройдите это обследование. Очень много интересного увидите. Друзья, бесплатно, каждому даю возможность своему пациенту, родственникам, оденьте и посмотрите, насколько это интересно. Золотым стандартом все-таки остается полисомнограф. Чтобы раздражало, нет, в 2 ночи иногда проходит. Мы сейчас делаем полночи диагностика, полночи лечения. Максимально сокращенный вариант. В Германии делается 3-5 ночей, 8 ночей. СИПАП, не СИПАП, B-level, не B-level, неинвазивная вентиляция. То есть 3, 4, 5 ночей. Но минимум 2 стандарта. В Украине понимаем, дорого, поэтому идем навстречу всегда. СИПАПы есть, гарантия есть, производители есть. Вайман лидер в странах СНГ и по маскам, и по производительности, по качеству, и по шуму. Жены довольно счастливы, прибор работает как шум волны прибоя. Даже лучше, чем храп и апноэ. Это ужас, когда они так храпят. Указание на остановке дыхания во сне. Вот ваш главный инструмент здесь. Задайте один вопрос. Есть остановка дыхания? Расколупайте. Есть? Все, ставим диагноз, пошли лечиться. Или же там 3 и более симптомов одномоментно. Лаборатория сна, телефоны контактные есть. Еще раз, признательны вам за то, что вы приехали. Приглашаю вас стать членами Ассоциации медицины сна, быстрее обмениваться информацией, присылаться, обучаться. Более того, собираем заявки, кто нуждается в неинвазивной вентиляции или в обучении. Просьба, сегодня мастер-класс, примитивно, физически не успеваем, но у нас еще есть 45 минут покушать, перекусить и параллельно учиться. Я понимаю, что междисциплинарный конгресс должен проходить минимум 3 дня по отдельным секциям. Но сейчас очень важно, чтобы вы увидели, насколько нам всем это интересно. Есть невропатологи, есть институт неврологии, психиатрии, есть анестезиологи. Шире и глубже. Я думаю, все равно нужно проходить вместе, обмениваться опытом. Каждый считает в России 3 ассоциации. Пульмонологи тянут это дело на себя, кардиологи тянут это дело на себя, педиатры на себя. Но это общая проблема. Да, с секциями будем заниматься. Реанимация в анестезиологии. Одевайте скрининги параллельно к прикроватным мониторам. Там сатурация упала, тут еще показали индекс апноэ. Все. Центр сердца Тадуров уже работает с нашими приборами полисомнографии. То есть кардиохирурги уже начинают больше это понимать. Юрий Николаевич Селенко, забыл сказать этот эксперимент. Первые 10 одеваний скринингового прибора Somnочек Micro, 10 диагнозов тяжелой степени апноэ. Из 10 первичных одеваний. Поэтому изучите приборы, вызывайте на себя, сами обследуйте, работы не в проворот. 2 миллиона. Я думаю, не 2 миллиона, их больше. Доктор Фит сказал, 100 тысяч, вы обратите внимание, 100 тысяч ежегодно новых приборов. Это не то, что 100 тысяч обслуживает, 100 тысяч ежегодно новых пациентов. А мы где-то их, чего, пропускаем. Подсказка. 60% пациентов с артериальной гипотезией, кардиологических пациентов имеют апноэ. Если прибавляется сахарный диабет, это 70%. Если сердечная недостаточность, это 80% пациентов. Значит, сколько пациентов прошло мимо вас? Я очень хотел бы, чтобы на следующий год, повторяю, не повторяйте ошибок, прошу вас, не повторяйте ошибок как региона. Аудитория 500 человек, кардиологи, функционалисты, терапевты, семейные врачи. Сколько диагнозов поставили в этом году? Ни одной руки. Хорошо, приезжай через полгода. Сколько диагнозов? 1 человечек, который начал с нами сотрудничать. Через год приезжают. Сколько поставили диагнозов? Ни одной руки. На уровне главного специалиста, главного терапевта, главного пульмонолога, главного анестезиолога. Ни одного диагноза в области.
А что, где эти пациенты? Или они просто погибают? Или они просто с инфарктами, инсультами? Чем хуже состояние пациента, тем крепче выдержки коньяк, я это понимаю. Но где-то предел уже есть. Они считают, они смотрят интернет. Должно быть стыдно, опаздываем, пожалуйста, коллеги, мне самому стыдно. Я сам вначале не понимал. Да сейчас я такой умный. Но когда посмотришь, как они погибают, страшно. На коленке посмотрите, вспомните. Звоните, приезжайте, учитесь. Приятного аппетита. Спасибо большое за внимание. Вопросы, коллеги. Стоимость масок не влияет на качество, то есть влияет функциональная возможность прибора. Пожалуйста, осваивайте, смотрите, знакомьтесь. Доктор Фитц, пожалуйста, вопросы. Но только дайте мне тоже перекусить чуть-чуть. В соседнем зале девочки, мальчики, проходите.